فالإسلام حق كله لا باطل فيه. Брат говорит, один человек говорит, почему ислам? Можно же просто быть хорошим человеком без ислама. Не воруй, не матерись, не кури, не пей, уважай маму, папу и так далее. Почему именно мы должны придерживаться ислама? Как на это ответить? Ну, конечно, это неправильное понимание вещей. Не воруй, не матерись, не кури, не пей. А почему? То есть откуда вы узнали, что эти деяния плохие? Кто-то может сказать, что я хочу курить, здесь ничего плохого нету. Кто-то может сказать, что я хочу пить спиртные напитки, я отдыхаю таким образом. Мы узнаем, что является добром и что является злом только посредством божественных откровений. Только посредством божественных откровений. Если отдать это на рассуждение людей, на их субъективные выводы, тогда мы получим столько выводов, сколько существует людей. Что есть хорошо, что есть плохо. Это во-первых. Во-вторых, когда мы говорим, что, например, человек должен уважать своего отца и свою мать. Зачем он должен уважать своего отца и свою мать? Потому что они его вырастили, правильно? Потому что они потратили свое время, свою энергию, заботились о нем. А почему тогда разве человек не должен отдать должное, благодарить своего Господа, который создал его, который дал ему возможность жить, наделил его различными милостями, здоровьем и так далее. Когда отношение к родителям, хорошее отношение, это обязательное поклонение. Это обязанность каждого мусульманина. Однако благодарность Аллаху превыше, чем благодарность родителям. Потому что эти родители сами пришли в этот мир по воле Аллаха. И они смогли быть причиной вашего появления в эту жизнь тоже по воле Аллаха. Сколько есть родителей, сколько есть семейных пар, которые не могут иметь детей. Это по милости Аллаха, по Его воле. Поэтому благодарить первым долгом нужно Аллаха, Творца, который создал вас. И подчиняться и слушаться первым долгом нужно Ему. И поэтому самая большая несправедливость – это неблагодарность к Аллаху. Мы же все знаем, что неблагодарность к родителям, плохое отношение к родителям. Каждый разумный человек понимает, что это зло, что это несправедливость, что это злодеяние. Мы все это понимаем. А как тогда отношение к Аллаху, Субхану ва Тааля, который превыше всех, который является Творцом каждого человека, твоим Творцом и Творцом твоих родителей? Отсутствие благодарности к Нему, неблагодарность к Аллаху, ослушание – это еще больше грех, еще больше неблагодарность. Поэтому таким образом человеку этому объясните, что почему нужен именно ислам, почему именно должно быть единобожие. Поэтому, как мы сказали, самая большая несправедливость – это многобожие. Потому что многобожие, приравнивание к Аллаху сотоварища – это самая большая неблагодарность к Аллаху. И поэтому самое хорошее и большое благодеяние – это благодарность к Аллаху. И намаз, и пост, и другие поклонения – все они являются проявлением благодарности к Аллаху Субхану ва Тааля.